Виктория, как меня слышно? Прием. Один, два, три, Да, четыре, хорошо. пять. Мгм. Ты готова? Мгм. Хорошо. Я посчитаю от 3 до 1. Ты расслабишься и войдешь в эфирное пространство. 3, 2, 1. Виктория, ты в эфирном пространстве? Да. Что ты сейчас видишь? Я вижу фигуру очень высокую. М, От правой Мгм. руки идет как шлейф в сектор магии серой. Считывается Аврора. На голове э, здесь такая странная корона, как, ну, как будто бы приклеена, ну, то есть неестественная, Мгм. как будто бы из горошин ледяных сделана. М. Хорошо, Виктория, сейчас отсоединись от всех и всего. Да. Мгм. Теперь на счет 3 найди в эфирном пространстве эфирное тело Натальи. Один, два, три. Наталья. Ну, почему-то включилось, зрение, знаешь, когда вижу как будто бы на физике. Мгм. Когда это включается зрение, так получается такой, как туннельчик, через который, так как луч света, как будто бы я смотрю. И вижу, я как зашла в ее комнату, где она сидит, и сразу же мое внимание посмотрело за спину, и я вижу, что там как будто подключка, как хвост, который тянется в сектор магии. Мгм. А на ногах как будто бы ботинки с такими копытами. Мгм. И руки так тык-тык-тык-тык, как будто бы по клавиатуре. И считывается, что договор, как бы печатает договор. Мгм. Эти руки печатают. Да, но Мгм. это как будто не ее руки. Это как будто такие ледяные большие перчатки, куда она вот так вот вставила руки. А Мгм. слева и справа стоят такие высокие фигуры. Мгм. Кто они, эти фигуры? Ну, давай я считаю сначала. Хорошо. ДНК Мгм. эфирные. Обрати внимание на эфирное ДНК. Наталья, считай его. Наталья ли это? Да, это Наталья. Я даже ее голос слышу. Но Мгм. в ее сердце как будто бы такая коробочка, как шкатулка. И там как бабочка, которая шкатулка открылась, а бабочка полетела в сектор принятия решений и жертвоприношений. Мгм. Также считывается, прозвучала уязвимость, и на глазах такие импланты, знаешь, как ресницы, которые закрывают глаза, прикрывают так сверху. Мгм. Тоже накладки такие. То есть это считывается внутреннее противоречие, этот внутренний вампир, самосаботаж, Мгм. нелюбовь к себе. Хоро- Мгм.
Так, спроси ты у Натальи разрешение потрудиться с ней для нее. Она говорит да, и говорит, что ей надоели эти руки, Мгм. вот эти ледяные импланты и две фигуры, которые стоят слева и справа. Посмотрим, что это за фигуры. Посмотри, Виктория, кто они, что это за энергии. Они считываются как мыслеформы падающего, как будто человека, но одновременно звучит из звезды, Мгм. как Так, как... падающей звезды, и тоже идет а, подключки идут в сектор магии. И сразу же это связано с этим хвостом, который имеет такой странный переход, переходник, как будто а, там, где крепление к Мгм. ее телу физическому, там такой как хрящик, который встроен. Но там Мгм. еще вот этот копчик, несколько позвонков ее, они пошли вниз. А это крепление, этот хвост, не от копчика идет, а четвертый от низу. От четвертого. Мгм. Да. Так. Давай посмотрим, когда это впервые этот хвост, этот переходником перекрепился к ее эфирному телу. Что это было за событие, когда это произошло? Сейчас я вижу, что такая волна пошла в секторе интерферента. М. Считывается магический локус. Так, что это за магический локус? Ой, Это логос? локация, локус, от Локус. слова Локат. локация. Мгм. То есть это внешний локус. Магический это внешний локус. Должен быть внутренний, то есть ответственный за себя. И оно так размыто как-то и пошло в сектор интерферента. Мгм. Кто находится в секторе интерферентов, приказываю проявить согласно эфирной ДНК. Там в ее пространстве никого нету, но за ее пространством, в ее пространстве есть магия, а за ее пространством как будто смотрит сквозь стекло такой черт с рылом. Мгм. Он вот так как прижал свой нос, и поэтому у него получилось рыло. Смотрит. Такой черт с хвостом. Понятно. Так, и Сейчас я что он смотрю, делает? считаю, кто он. Мгм. Считай эфирной ДНК, что это за сущность. Насчитывается Такая. магическая династия, как отвратник отвращает от собственного сознания. Мгм. И в нем считывается такая большая бабочка с крыльями. Но это не в ее личном пространстве, а как бы впритык к ее пространству. И я вижу, что в секторе магии находится точка входа в ее пространство. М. Так, И это в секторе магии находится? да, Мгм. Кто оно это на все физике? сходится, все эти Мгм. а, считываются как чучела, вот эти чучела, которые
пугают на огородах птиц. Ага, Вот эти ага, фигуры по да, бокам и вот эти все штуки, оно сходится в одной точке. Считается магический локус. так. Что это вообще магический локус? Что это за программа или энергия? Как Это она? внимание. М, Я м, увидела, сразу идет вот где глаза, такая энергия, как столбики, направленное внимание. Я слышу м, вглубь сатанизма. И внимание направлено в сторону магии. мгм, И там я вижу молоденькую Наталью, которая читает какую-то толстую книгу. В этой толстой книге такая, как символ магический, как будто бы из толстого железа круглого, ну, такой, как пруд. Ам, Такой мгм. символ, похожий на, как петля вверх ногами. Вот такой. И я вижу, что Наталья берет этот символ, и он ей в голову, как будто бы берет его и в голову Помещает, присоединяет. помещает, да, магическое мышление, уход от реальности, Мгм. неприятие реальности. Так. Поговори с Натальей, спроси у нее, что это она читает, зачем ей это нужно. Я вижу, она в красивом платье, но как будто бы в свадебном идет и толкает эту, считывается, пустышка, тарахтит. Так Банка. коробка, банка, да. И Мгм. она говорит: "Никто меня не любит". И очень опечалена, то есть низкие очень вибрации, и у нее как будто бы рога вырастают черные. А вот Мгм. этот, как будто хочет пробраться в ее пространство в этот момент, очень сильно пытается и ну, прикручивает этот хвост. И я Мгм. вижу в этом моменте, где я говорила, что странное соединение искусственное. Вот этот мальчик, который вот так штрыкнул по этому, по Андрей, люстре, который... да, он Мгм. считывается, так слышу имя. Так. Э, Спроси у Натальи, что она почувствовала, когда пришел этот Андрей и щелкнул по люстре. Она почувствовала упадок. Она сфокусировалась в это время на физической реальности. Она себя, я слышу, сейчас переведу, Мгм. сравнила, то есть сделала одинаковой с вещью, с люстрой. То есть она потеряла как бы связь с собой, с реальностью. Связь с реальностью– это связь с душой. Потому что Мгм. человек– это дух, а не вещь. Вещи не делают человека живым и М. настоящим. То есть вместо того, чтобы этого, ну, как бы отвергнуть парня за его материализм, она как бы поддалась его, а, слышу, Оценки. да, Мгм. сегментации. То есть ее душа как бы распалась в этот момент, перестала, я слышу, существовать в реальности, в духовной реальности. И я слышу, что она перешла на
более низкий уровень сознания. И в этот момент эта петля, вот так вот черная, которая как бы между вот где брови Мгм. и вот эта петля, ну, как говорят, третий глаз, это тот, как, сейчас я посмотрю, что это за петля. Как будто бы Протяжение. его, эту петлю, этот черт буквально вбил молотком, как будто. И Мгм. считывается, что сфокусировалась на бытовой реальности, грубо материальная энергия, с которой формируется быт, бытовая реальность. Мгм. И Так. в этот момент я услышала, ну, считывается, я не то, что слышу ушами, а оно считывается так. Казначей. И я вижу этот черт в ее пространстве. Сел, нога за ногу, и эти сапожки с такими, как копытца, Мгм. раздвоенные, считывается. Казначей. Сейчас я спрошу, что он делает. Да. Дух такой. Мгм. Он делает в Он пространстве. говорит, Мгм. этот дух формирование реальности Натальи. И он в этот момент как будто бы берет ее ладонь и вкладывает такую то же самое, такая петля в руку Мгм. и так зажал пальцы. Это контракт. Это там контракт. Мгм. Сразу вижу, пошла подключка. Контракт, я слышу, на раздвоение души. Вот это сегментация души. Мгм. Чтобы быть любимой, да, чтобы быть любимой, это Это реально. решение ее. Мгм. Нужно быть материальной, то есть Мгм. грубо Обеспеченный. материальной, Мгм. да, то Мгм. есть и считывается, что буквально сравнила себя с этим пластмассовым стеклом. Мгм. Я слышу, Это что это искусственное отражение себя от источника света. И в этот момент я вижу, как формируются эти мысли-формы, эти два, эти две фигуры с правой стороны и с левой. С правой стороны, сейчас я считаю, почему они мгм. так двое стоят. Они считываются как стражи мышления, внутренний как блок, но он, это блок, как компьютер работает, обеспечивает Наталью, я слышу, грезами, фантазиями. Мечта. Мечты, фантазии. Мгм. Да, то есть этот внутренний, потерян внутренний локус, то есть внутреннее направление внимания, ответственность э, за свое существование, за свою жизнь. Мгм. И в это время появляется вот эта фигура, как Аврора с этой искусственной короной, как приклеенная к лбу, как из горошин таких сделано. Считывается падение звезды. Она должна была стать как какой-то очень важной. Она упустила шанс Мгм. персоной по спорту. А,
Мгм. связано с каким-то восхождением горы. Альпинизм? Ну, я не Что знаю. такое? Мгм. Да, Так, как, что-то с этим связано. да. Я вижу, как горы М. и палатки. А, Мгм. Она потеряла вот эту связь с прекрасным, живым. Я буквально вижу эту палатку. А, Этот мужчина, который лежит возле нее, это в этой связке. Он почему-то положил руку ей на живот. Что это за мужчина? Тренер. Да, я вспомнила, она Мгм. говорила о нем. Да, был аспект такой. Вот. Так. А вот этот черт, он в такой клетке с такими прутьями, как будто бы эта клетка сделана с таких же закрученные петли, такие же. Он что-то бьется там в конвульсиях. М. Контракт на раздвоение себя. И Ну, это это связано с этим с чем? Александром, который вот так это стекло. Она себя, ну вот это идет по-украински слово ототожнила, а по-украински это, то есть не просто сравнила, а сделала как бы то же самое в своем сознании себя, сравнила, ну как бы стала как этой пластмассой стеклянной. И эти фигуры, которые появились слева и справа, это так по этому контракту как бы сформировались эти две пластиковые фигуры, как ее дубликаты, ее сознания в этот момент. А что означает копыта, вот эти раздвоенные? Как это связано с этим всем, с этими фигурами? Я вижу, что эти копыта это как будто бы такая м, штуковина, которая ходит сама по себе, вот так вот переваливается с левой ноги, ну, слева, Мгм. ну, как копытца, как две пирамидки вниз, Ой, да, этими. И оно замки идет вот такие. так вот, Мгм. Мгм. переваливается и делает такие следы. Это как неустойчивость, считывается физиологическая неустойчивость. И я вижу, что это формирование жизненного пути, которое уводит от своего божественного источника, от собственного пути, от миссии. И в этот же момент формируется в голове такая, как мочалка, черная энергия. Формирование считывается другой реальности. Вот. И вот этот казначей, это идет утечка энергии, свет души, буквально как будто бы отбирается. И формируется другая реальность на основе этой грубо Да. материальной, я слышу, представление о другой материи. Я вижу, что это формирование реальности другое, из другого источника. А, Навязанная судьба. Но это все не то, Мгм. что навязано, М. это все ее выбор. Вот. И я сейчас посмотрю, какой там контракт и Мгм. где звучит
как Наталья сказала, найти корень зацепки. Потому что вот эта пластмасса, вот он штрик так Мгм. по этой пластмасске, в этот момент и, так и звучит: формирование другой реальности. Мгм. Сейчас я посмотрю, Корень. Где этот а, корень зацепки? где этот корень зацепки Мгм. и какой контракт она. Она считывается как контракт уничтожить себя живую, а отдать свою живу. М, Так и Мгм. считывается в руки Люцифера. Вот это считывается как вторичная матрица. Вот эта черная магическая реальность вторичная. А, Саботаж энергии, саботаж. Точно так же, как эта история, скажем так, библейская, которая рассказывает о том, как отделился ангел и стал саботировать живое творение и создавать альтернативную реальность. Вот точно так же это тот же процесс, который произошел, и я так предполагаю, что он происходит в каждом человеке из-за вот этих обстоятельств. Я слышу, это обстоятельство надругательство над собой. То есть она, кроме ухода от своей божественной реальности, еще и заработала как бы карму за презрение себя божественной, за признание себя пластмассовой люстрой. Мгм. Сейчас я спрошу ее, что на самом деле хотела сделать, потому что это решение ее сознательной части. А что хотела ее душа сделать в тот момент? Мгм. Спасибо. А я вижу, что в тот момент ее душа хотела, то есть вот этот черт, который сел там, как будто бы как хозяин в ее пространстве нога за ногу, вот так эта прекрасная девушка в этом платье, оно считывается одномоментно, и вот это выпускное, и подвенечное платье, такая красивая сидит, и как бы наблюдает со стороны этого ничтожного человека, который сравнивает людей, прекрасную живую девушку, душу с какой-то люстрой. То есть это его программа, и она такая становится, вот сидит и наполняет, и так, знаешь, оценивающе. Мгм. Ну-ну, типа, то есть на самом деле ее подсознание, ее душа определила, кто он. То есть буквально считывается ничтожество, то есть ничто. Мгм. И э, в этот момент я вижу, ее энергосфера увеличивается, и она буквально срывает эту люстру с этого, это этот провод, на который эта люстра висела, Да. это и есть тот хвост, который Мгм. прицепился. Мгм. И я Так. вижу, как Наталья его буквально как обесценила, как человека с другой реальности. И здесь засчитывается, вот как формируется реальность, чтобы приходили, ну вот, родственные души, то нужно оценивать по этим характеристикам духовным. И вдруг она Мгм. смотрит, и у нее глаза такие ясные, и она говорит:
руки заламывает, вот так. Говорит, что я наделала? Я ей передаю, что это всего лишь опыт, и вижу, как эти черные перчатки, а сверху такие, как ледяные, с этими двумя, ам, по-украински опять звучит постати. Постать– это как повстать с другой, то есть это как фигура, скажем так, Мгм. которая ну, встала из другой реальности, повстать, сформировалась с небытия. Я передаю Наталье, чтобы она посмотрела, в чем заключался ее контракт, и сейчас расторгла его и сделала так, убрала этот блок, питающий ее до сих пор, эту бытовую реальность, так оно звучит. Мгм. Она срывает эту люстру и отдает этому Андрею, а он, как мышка в портале в секторе магии. И она ему говорит, я не пластмассовая люстра. И Мгм. становится такая большая, и вот эта корона, которая как бы приклеена вот странно к колбу, то есть это не ее. Вот откуда я теперь вижу, посмотрела, Мгм. что эта корона сделана с таких кругляшек. А это как раз и есть эти бусики с этой люстры, эти в пластма. Но они не круглые такие, форма такая, как чуть-чуть плоская и а, Мгм. вырезанная такая. Мгм. И я передаю Наталье, что Наталья желает убрать все зацепки и весь корень. И она стягивает эту корону Мгм. импровизированную из себя, и такой, как жила черная, тянется. Вот. Э, Мгм. И такой длинный коридор, и черная тень от этого Андрея. Андрей для Натальи сыграл такую вот роль. Такую роль. Мгм. Да, потому что Наталья приняла его игру. Сейчас надо посмотреть, почему Мгм. Наталья. Я вижу, на чем это Где корень? корень. А Мгм. корень, вот я вижу, как родился ребеночек, маленькая Наталья, и почему-то звучит куколка, и ее как бы завернули в такие пеленки. Сейчас я посмотрю, кто-то ее вот так как крутит, держит, как будто бы. А пеленки почему-то черные. Идет слово дистрофия. Что это означает? Мгм. Подключка от этой, как блокировка такая, как будто бы завернули ее в что-то черное. Ребенок закричал. То есть Считывается замотали. Мгм. штучное, то есть искусственное видение паранормальной информации. Укол сделали в руку. Мгм. Сейчас я Мгм. посмотрю, что это. Это и вкололи. Я вижу, что ребенка как будто бы реанимируют. Врач смотрит, открывает глаза. Ну, он просто... Не, он что-то записывает. Открывает глаза. Вот, Мгм. говорит куколка. Так. Что это врач делал ей Сейчас я пространство? посмотрю. Мгм.
Я вижу, что, ну, врач это как человек, но его духовная сущность с такими огромными рогами, наполовину стеклянная, на таких ногах, как черт, огромного размера. Считывается Люцифер, и тоже такие ноги с копытами. Считывается Мгм. уязвимость, первичное введение. Это другой спектр энергетический, он считывается как инфракрасный. И что эта С сущность другого делает? М, спектра. Сейчас я посмотрю, я вижу, что в этом уколе, вот сюда сделали укол в руку, такая микроскопические, как петелечки черные. Сейчас я разберу эту, что это означает. Считывается другая реальность, какой-то анахронизм. мгм. То есть какой-то энергии. Это э, информация, это и есть м, энергия. И мгм. я вижу, что это считывается, вот как плацента питает, материнская плацента ребенка, и она формирует тело ребенка, то вот эта информация при рождении, которую как бы ввели искусственно, Так, а в она, чем эта информация, суть этой информации? Три петелечки, да? да, оно Что и... считывается как долото, и информация вот эта долбить себя, Мгм. уничтожать себя. То есть я вижу, что там заложена уже информация, программа самоуничтожения. Так, а что Наталья почувствовала, когда ей это вкололи? Я вижу, как она вот так вот посмотрела, вот так. А вот эта штука образовалась, как корочка такая черная, с правой стороны. А она так посмотрела на нее. Считывается формирование другой реальности. И она так безразлична, так, как будто бы ушла в себя, чтобы на это не смотреть. Мгм. Почему Считывается она... Да. инфантилизм, инфантилия, вот так звучит. По какой причине она Оно звучит вот так вот, проигнорировала? Ага. будь что будет. Почему она Я вижу, так что поступила? мамы нету рядом. У нее как такая оторванность считывается, небесная оторванность. Она чувствует, я слышу холотропное дыхание. Что это значит? Сильная такая. Считывается, ушла в себя. А на самом деле не в себя, а в эту петельку. Мгм. Но Так. прозвучало, вот будь что будет, лишь бы быть с мамой. И у нее вот это желание, инстинкт молоко кушать. Мгм. Связь с матерью была как бы отобрана. Сейчас я Так. посмотрю, какой М. контракт был Мгм. заключен. Смотри, Виктория, на что согласилась Наталья, когда приняла эти петельки и эту информацию? Считывается, что быть удобной для информатора.
М. Какого-то информатора. А кто Кто такой информатор? информатор? Приказываем проявиться. Приказываем проявиться, создать эфирный ДНК. Вот этот считывается дух Люцифера, он как пар такой. Вот этот с копытами большой, тот дух доктора, Мгм. он считывается как информатор, и потом он проявлялся как вспышками такими в тот момент, когда она шла и вот эту пустую э, Банку пенала. баночку пинала. Вот. Мгм. И с этой люстрой тоже. А также вот опять я вижу руку, где он вкладывает в формирование другой реальности. И вот этот М. воск над головой или свинец что-то выливали тоже. А, Мгм. Гадалка в молдавском селе. Да. Да. Мгм. И другие, то есть я вижу весь ее жизненный путь сформированный с этих низковибрационных энергий. Мгм. И ключевой момент это вот будь что будет. То есть боязнь посмотреть в глубину, посмотреть реальности в глаза и просмотреть как бы будущие события ради выживания. Мгм. Вот это именно ради выживания, ради, чтобы покушать. Мгм. Потому что у маленького ребенка главный инстинкт это накормить себя. Когда она потеряла связь с мамой, то она за материальную пищу как бы продала свою духовную реальность, право выбирать. И вот эта вот петелька, которая так и прозвучала, что это означает, как бы отдала вот это право выбирать. Мгм. А пошкутыльгала, так тын-дынь-дынь-дынь, то есть приняла это копытце, да, Ага. чтобы вот так вот Переваливается. переваливаться по жизненному пути слева, то есть чуть-чуть там, чуть-чуть сям, то есть чуть-чуть духовности, чуть-чуть, ну, короче, неопределенность, Мгм. Катание. без четкого, да, М. ориентира. Так, Ш- хорошо. Так. Так, контракт. Мгм. Контракт с кем она его подписала? Второй стороне контракта приказываю проявиться согласно эфирной ДНК. Вижу, вытаскивает она такую огромную черную такую штуку, похожая, как будто бы в шарик налили такой черной жидкости. И она это такую жижу, ну, она сформированная, как такой пласт, вытаскивает. Мгм. И это похоже на то, как в лесу, например, вытаскиваешь, ну, поднимаешь там какую-то кустик, а за ним тянется вся корневая система, которая открывает там мох и все такое, и Мгм. открывает там, например, там растут какие-то грибочки или что-то такое. И вот она, вот это как корневая система, она вот эта черная, а внутри там такой ребеночек закутанный в пеленочки. М. То есть уже Считывается энергия. рождение матрицы, то есть тот же момент отлучения от матери. И в этот момент рождение вот этой грубо материальной матрицы в ее сознании, то есть ее
как бы сознательный выбор, сделанный малюсеньким ребеночком, который руководствуется только инстинктами выживания. И Мгм. шепчет вот этот дух Люцифера, что она только пришла в этот мир. И я слышу, как она слышит звуки непонятные, там клацают эти инструменты металлические. Она чуть-чуть глазки приоткрывает и так видит эти тени, но она находится в этой духовной реальности, не в альфа-состоянии, а в тета, то есть в очень глубоком состоянии сознания. Работа мозга считывается не М. сформирована, и поэтому она принимает ложные решения, принимает себя как часть этой низковибрационной тяжелой матрицы. Она, опять я слышу это слово, ототожнює, то есть она как бы идентифицирует себя с этим актом угнетения ее иммунной системы, не только физической, но и на духовном уровне. Я Мгм. почему там тета-состояние? Вот мне шло как это дыхание, холотропное дыхание, которое Да. а, погружает мозг в глубокие состояния. Считывается формирование а, вот этой дьявольской, так и звучит, дьявольской матрицы. Потому что альфа-состояние, она как бы потеряла способность войти в альфа-состояние в этот момент, потому что альфа-состояние – это баланс, это гармония между двумя полушариями и способность формировать осознанную реальность на основе выбора. А в этот момент она как бы потеряла эту способность руководить своей жизнью, и альфа-состояние это считывается осознанный выбор, как М. луч, который буквально разрезает реальность, ее реальность, не чужую, а свою, и как прокладывает ясный путь. Оно и М. считывает за сознание себя реальной, то есть духовной. Сейчас я спрашиваю Наталью, видит ли она, что она потеряла во время рождения? Потому что она тогда переключилась как бы с реальности на, на вот эту низковибрационную, грубо материальную реальность. М. И Видит ли она Наталья? Да. говорит, что М. видит и так струшивает из себя вот эту черную бабочку, достает эту коробочку, Каталог цукацерапии, эту видимо, да? шкатулку, которая Мгм. в начале проявилась, вот, и в этот момент она отпустила этого внутреннего демона. Он был закрыт, помнишь, я говорила, в такую, сразу закрылся в такую М. квадратную В клетке. коробочку, Мгм. и такая вот все перекрученные эти. И она его освободила. Она его удерживала постоянно в себе. И сейчас она его освободила, и он освободился и упал туда, куда должен упасть. А Мгм. ее энергия выходит, которая считывается аврора, свет, звезда. То, то с контрактом. Расторгает ли она этот контракт? Отдала когда право выбирать. Вот этот Я контракт она вижу, что расторгает. в этот момент
она смотрит ну, на тот а, канал, который связывает ее с ее высшим я, с первоисточником. И она смотрит с доверием, что все придет в свое время. И вот это ее высшее я так подходит и как будто бы берет вот этот укол черный и отдает этому доктору, и эта черная энергия брызнула доктору как в лицо, в лоб, и этот черный укол возвращается как бы к нему, и он как будто себя сам в левую попу там колет, и нога его почернела, и он скрутился так, Мгм. и Наталья выходит как из скорлупы с такой, живая. Я передаю Наталье, чтобы она сейчас расторгла этот контракт, по которому она выбрала Мгм. этот чужой путь вместо своего, чтобы она восстановила свою целостность, гармонию, гармонию, целостность души, вернула ядро ее божественной души, ее способность а, входить в альфа-состояние, прокладывать свой путь осознанно, считывать информацию со всех слоев информационного поля. Мгм. Потому что получается, что она как бы в тот момент зациклилась считывать только низковибрационные энергии. И вдруг ее глаза так широко открываются, и эти фрагменты считываются, вот эти как реснички скольжения, фрагменты скольжения по жизни, то есть соскальзывать со своего пути постоянно. Я передаю Наталье, чтобы она эти программы, этих упырей, о которых она говорила, чтобы она забрала свою энергию от них, вернула, я слышу, свое признание себя живой, и настоящей. Мгм. Пусть она отторгает все чужеродные воздействия, все чужеродное, пусть они ихними руками все это забирают, все ихние энергии, воздействия и возвращает все, что принадлежит Наталье. Она это делает, и в этот момент она эту люстру, она вырастает такая большая, берет эту люстру, и вот этому мальчику, Андрею, как бы эта люстра как бы сама переходит, как бы ему в штаны туда, с этим Мгм. хвостом. Так. А я вижу, что считывается так, что люди, которые вот не заботятся о своей духовности и о благополучии своем и других людей, то вот они получают карму потом. То есть незнание законов не освобождает от наказания, как говорится. Вот, М. потому что он сыграл на руку, скажем так, темной матрицы. Мгм. Так. Возвращает ли Наталья ее энергию? Я вижу, что она буквально замуровывает эту норку, в которую пролез этот мальчик, именно его программы. То есть ее программы сговорились с его программами и привели его. И я вижу, что эта скорлупа с этого ребеночка тоже уходит, и закрывается этот портал. А Наталья так вздохнула глубоко и говорит: "Я живая". Я Мгм. и вижу, как,
Мама ее кормит, она как бы насыщается материнской любовью и молочком, и жизненными энергиями, э, и считывается как баланс между духовным и материальным. Я передаю Наталье, чтобы Наталья все корни и ее искаженного жизненного пути вырывала. Она не обязана жить прошлым. Здесь и сейчас пусть она свою матрицу жизненную исправит, наполнит светом, равновесием, гармонией. Я вижу, как она срывает эту корону с этих, и вот так ее перекручивает, и вот туда, в сектор интерферентов, откуда заглядывал этот демон. Мгм. Вот, Она и, хочет с ним делать, с этим демоном. ну, он Это- пошел, полетел туда, в его пространство. Ага, отсоединилась. Мгм. Ну, он заглядывал, он, А, это знаешь, как мы, а, сканирует. Как... да, м, этот человек держит, то есть, почему у Натальи первый сеанс не получился? Потому что человек доходит до какого-то момента, что он как бы не готов еще стать по-настоящему цельным, по-настоящему свободным, потому что это накладывает как бы совсем другие обязанности на себя. То есть она как бы не знала, как это быть добрее, как это увереннее, как это быть собой. То есть это для нее было как бы неизвестно. мгм. И не только для нее. Это у нас подошли вот все наши клиенты к этой черте, когда нужно позволить себе быть собой на 100%. Получается, что разум блокировал. А сейчас я передаю Наталье, чтобы она полностью позволила себе быть настоящей, позволила себе быть той, кем она есть на самом деле. И Хорошо. я вижу, как она вот так ногой копнула эту консервную банку, которая полетела в сектор магии. Вот, и опять же ударила этого мальчика по... Он как в пах. И сразу же пошла информация, ну, считалась информация, что эти мужчины, мальчики, которые обижают женщин, вот они именно как бы проявляют свою потенцию, да, потенциал М, негативный таким образом на этих девочек, но несут кармическую ответственность за их развитие, за их жизнь. И вот получают именно, и мне прям идет информация, что импотенция и вот эти болезни, да, то Ну, из-за того, что половые. обижали Мгм. девочек, да, и М, женщин. Вот оно пошло ему, и она закрывает этот портал и срывает с рук эти импланты, которые буквально заставляли ее подписывать эти контракты. И я вижу, как освобождаются ее руки и мгм. ее пальцы, и вот так как-то поднимаются вверх лучи а, слева вот так и справа. Так. То есть она очищает ее эфирное пространство. Звучит, Мгм. что она не нашла себя. И я спрашиваю, что Где? она может в каждом моменте, где она себя не нашла, найти свое предназначение, свои лучшие варианты развития событий, основанные на любви к себе, свету.
И вот так она сейчас как скинула с себя, я слышу, маску равнодушия к себе. Как орешек, вот так как Мгм. фисташка, вот так раскрылась. И она стоит, а вот эти как крылья этой, скажем, коробочки, как фисташка раскрылась, и, Мгм. так, и такой дух, черный портал под ногами. Сейчас я посмотрю, что это. Мгм. Я считывается, что вот эти потерянные части ее сознания Так, м, во время этих всяких, я слышу, похождений. Мгм. медитативных. То есть Мгм. она была погружена все это время в эти низковибрационные тета-волны, где выискивала свои искорки. Мгм. Э, Вместо того, чтобы, да, она могла просто изменить парадигму, то есть смотреть вперед, а не выискивать то, что было, да, не погружаться в эти низковибрационные энергии. Я передаю Наталье, что она сейчас может высвободить всю свою энергию, потерянную в этих конфликтах. Еще Мгм. какая-то тетка на работе м, с этой конфеткой. Лариса. Да, в Э, секторе магии она проявляется. Она считывается как детектор лжи. Это сейчас я спрошу, а что она Это делает в пространстве? Наталья. мгм. Приказывай отвечать. Она говорит, что она ее подталкивает и Почему? показывает что в эфирном плане перед Натальей вот такое, как попа, форма такая, знаешь, как будто бы персика кусочек так срезал с с этим хвостом. Мгм. Считывается пинать себя, то есть заниженная самооценка. Это программа пинать себя. Так, почему Наталья позволяет этой Ларисе а, так думать? Мгм. Наталья говорит, что Да. потому что она пластмассовая. Я передаю Мгм. Наталье, что Наталья расторгла все контракты, и она живая. И пусть зайдет в каждый момент, и в этот момент конкретно. Мгм. То есть Вот. изменить ситуации в соответствии ее теперешним живым, гармоничной душой. Пусть она изменит ситуацию для Потому, выгоды. да, Мгм. и вот эта программа пинать себя, она переходит к этой Ларисе, и Лариса обнаруживает, что у нее такая же программа. То есть, ну, это программы с программами сговорились. Мгм. А я передаю Наталье, что она может повести себя совершенно по-другому в этой конкретной ситуации. Так. Я вижу, что она просто расширяется с этой ситуации, просто, ну, как бы вылетела вверх. Энергосфера так стала, как Тор. Мгм. А, Да, хорошо. Пусть отсоединится от этой Ларисе, все ее энергии пусть ей отдает, ее потерянной энергии потенциал пусть возвращает Наталья. Наталья отреагировала некорректно, то есть ну,
идет, что она меняет эту ситуацию и реагирует как по конам равновесия. И Мгм. опять же смотрит в сектор первотворца, а не на эти программы. То есть ее реакции были основаны на внутреннем вот этом локусе, Мгм. на эмоциях. А сейчас она переводит центр внимания на доверие к себе божественной, к источнику света. Вот мне идет, что э, когда Наталья учится доверять, что Всевышний, Вселенная, ее божественная душа о ней заботится, и все сложится самым лучшим образом, тогда вот Мгм. именно это Ну, доверие к себе настоящей и к этой матрице жизни настоящей, духовной, как раз и формирует ту настоящую духовную реальность, которая притягивает в жизнь, буквально формирует. Но притягивает это сказать, вот мне идет так, да, что когда люди говорят, мы так говорим, повторяем со другими, я притягиваю там в жизнь чего-то хорошего. Ну, это так не работает. Считывается, что формирует человек творец, он формирует м, внутри, а притянуть можно. Ну да, точно, идет, да, притянуть можно и то, все что угодно. Буквально подобно притянуть к подобному. хорошее, да, это вот когда э, берешь, не ждешь, как когда оно само упадет, а проявляешь волю и берешь то, что Мгм. тебе принадлежит по праву. А по праву Наталье принадлежит свет, любовь, гармония и счастье. Принимать то, что соответствует твоему Да, еще состоянию. какая-то ситуация. Что это? а, Стол такой какой-то, и там м, Наталья сидит как бы с ребеночком, с маленьким. Мгм. Кто этот ребеночек? Это ее дочь. А там, Мгм. ну, так чуть-чуть дальше, сидит этот Андрей. Андрей. А Наталья говорит А, ему, я больше не на твоем столе. И этот стол так м, сворачивается в трубочку. мгм. Понятно. Я Ага, эта передаю Наталье, ситуация. и она этого ребеночка, дочь свою, как будто бы поставила в эту трубочку. И сейчас я остановлю. Потому что эта М, трубочка закручивается, этот стол, и уходит таким в портал, в сектор магии. Я Так, передаю. замораживаешь? Да, я замораживаю и Так, спрашиваю, почему. Она поставила в этот портал свою дочь. так, почему? Она говорит, что она отказывается. Ну, оно прозвучало как дочь Негритоса. И она М, говорит, что она отказывается. Ее часть какая-то отказывается рожать дочь. м. С этими генами? Да, Мгм. то есть ее какая-то часть не принимает свою дочь на 100%. Я ей передаю, чтобы она сейчас пересмотрела
свое отношение, потому что все, что она сделала по своему собственному выбору. И она сейчас может принять дочь Мгм. такой, какая она есть, со всей любовью, гармонией, и дать дочери ту любовь, которую дочь заслуживает по праву преемственности света и божественного кода души. Так, как она поступает теперь? Я вижу, Принимает? что в этот Мгм. момент, Да. когда она думала об Андрее, то эта зацепка срабатывала, вот, и она как бы постеснялась того, что у нее муж африканец, ну, кубинец, но он Мгм. почему-то идет африканец. Понятно, что она постеснялась. Да, и что у нее, ну, дочь от него. Мгм. Теперь, как она хочет изменить отношения. Сейчас я спрошу ее Мгм. божественную душу. А ее божественная душа хотела, говорит, что никого не волнует, что хочет, то и делает. А, Мгм. Говорит, моя жизнь, мое решение. Потому что была еще зацепка понравиться этому Андрею, то есть быть пластмассовой, а, как эта люстра, то есть соответствовать его моральным принципам, да, для него девушка была ценна, насколько ценной люстра в ее доме висела. Они и она вот тогда как бы поддалась на эту, ну, оценку. Мгм. Считывается как уцененной она себя почувствовала. Так, А сейчас, сейчас сейчас. она Мгм. встает, становится такая большая из-за этого стола и говорит ему, что у него пластмассовая душа. И Мгм. говорит, ты весь из пластика. И говорит, я не дам. Сейчас я послушаю, что она про Мгм. дочь говорит. Все потемнело. Давай почистим пространство. То есть Наталья Да, поднимается выше, да, опять эта очищает. серая энергия появилась. То есть она очищает эту энергию из ее пространства. Она хозяин ее пространства. Она может с этой энергией сделать все, что она хочет. На счет три это произойдет. Один, два, три. Появилась какая-то сущность, которая так Мгм. прокрадывается и смотрит, чтобы на нее никто не смотрел. Я говорю, что я ее вижу. Кто она такая? А это какой-то крадник, который несет мешочек за спиной, как будто бы. Так, Мгм. что означает это метафора? Сейчас я считаю. Это Виктория, что это обозначает? Я вижу, что такой портальчик считывается как утечка энергии в низкоматериальный мир, Мгм. катастрофизм. Так. Сейчас я вижу, что это считывается как наговор на себя, и появляется вот в голове как мочалка вот эти черные энергии, Мгм. ощущение себя, это низкие вибрации Мгм. Натальи.
За- Самоосуждение, вот Да, это угнетение. Да? и сама, как бы, чрезмерная защитность, вот это все. Я Мгм. передаю Наталье, что она сейчас может буквально на счет 3 отключиться от этой низковибрационной матрицы, Мгм. перестать сожалеть о прошлом, обратить внимание на себя истинную и выстраивать свою жизнь и жизнь своего рода по собственному плану. Да, пусть она подготовится. М. На счет три она, если хочет, она все это сделает. Один, два, три. Она говорит, что собрала вокруг себя добрых людей, Мгм. и как будто бы в охапке вот так вот держит такие шары, называет их людьми. Я передаю, что зачем ей эти люди в ее пространстве. Она ищет опору. Я ей передаю, чтобы она нашла истинную опору, что коммуникация нужна, но истинная опора только в ней. Мгм. И она вдруг говорит: я вижу себя, Да. и я вижу, как буквально забирает себя, так и звучит в младенчестве. Мгм. Так, находит она эту опору Да, она внутри себя, находит, и внутри. она с матерью говорит. Да, что она говорит? Вот в том, где она получила этот имплант, М. Этот укол от доктора? да, Мгм. Так. я ей передаю, чтобы она посмотрела, что она получила, и все то, что должна была получить от матери, и от души, и через корм, через молоко. Пусть она сейчас через мать, через отца, через свою генетику принимает только свет. Я вижу, как появился в секторе магии, как сито такое, что она может принять только свет, а все негативное отдать родителям туда, откуда это оно пришло. Но почему-то умалчивает об отце. Мне Мгм. идет. Вот она говорит о матери, но об отце ничего не говорила. И здесь отец как будто бы не проявляется. Отцовский Так. род. Она как будто бы отреклась от отцовского рода. Я передаю Наталье, что она может принять себя такой, какая она есть, и свой мир, принять свет от отца и от матери, потому что Мгм. она пришла по этим потокам отцовским и материнским, и передать им, Дедушка. пусть они Мгм. отправляют туда, откуда пришло, всю эту негативную Мгм. матрицу, низковибрационные энергии, программы, контракты родовые, проклятия. Пусть они отправляют то туда, откуда оно пришло. Мгм. Пусть все ихнее там отдает им, передаст им информацию, там, по роду отца, дедушки Николая, всем им алгоритм освобождения, там, если она хочет. Она как бы закрылась. Мгм. Ладно, возвращайся к ней. Как сейчас она выглядит, Наталья? Стоит ко мне спиной.
М, А по позвоночнику такие большие черные крылья, как у бабочки. так, что это за программы? Считывается формирование чужой реальности, катастрофизм. М. Видит Наталья эти энергии в ее пространстве? Она вот так вот заглядывает через левое плечо, чтобы посмотреть. Я М, ей передаю, что... А сейчас она взяла и развернулась. И видит, что это просто имплант, который заставляет ее повернуться ко мне спиной. А когда она повернулась лицом, встала прямо, то этот имплант так и остался висеть в пространстве. мгм. Считывается навязанная чужая реальность. И Так. так и звучит катастрофизм. Мгм. Эгрегор, какой-то эгрегор, связано это вот, закрывает левую всю сторону, то есть это навязанная реальность. И такой открытый портал в секторе интерферента, в секторе магии вот тут. Так. Кто там находится, приказываем ему проявить согласно физической ДНК. Там такая как пластина черная, и на этой пластине выплясывает этот черт Мгм. на этих копытцах. Так, что это он делает? Чего это он там Ну вот пляшет? это как сказка, как этот олень копытом был, бил и добывал М. золотые Выбирал монетки. монетки. Мгм. Вот так этот выбивает Так. чечетку и такие черные энергии. А считывается, что Наталья ему способствует. Каким А, образом? Вот я вижу ее мозг буквально внутри, и э, вот эти связи нейронные, они все вот это перепутаны такие, и как будто еще одна реальность, мозг в мозге. Вот это, что я видела, как мочалка, это М. черное. Ага. Я передаю Наталье, что она расторгла свой первичный контракт, и вся ее реальность сейчас сформирована по ее светлому пути. И она может сейчас переписать буквально каждый момент ее божественной жизни, ее сценарии. Вот я вижу, это люстра убирается, это все. И отдать эти темные низковибрационные энергии туда, откуда они пришли. Мгм. Реальность без Отказаться этой формировать мочи. эту Мгм. реальность. Я вижу, как скручиваются эти крылышки, вот так скрутились в трубочку и туда уходят. И возвращается такая энергия, которая вот так из сектора а, магии вот так вот вернулась, и с правой стороны вот так, как лист такой светлый. Мгм. Что это за энергия вернулась? А Наталья ее читает. А это как жизненная матрица. Наталья читает, и там такие, как горошинки, она их переставляет. Я передаю, переформатирует свое сознание, чтобы Наталья сейчас просто вошла в ту реальность, где она полностью переписала свою жизненную матрицу, основанную на гармонии, любви к себе, на балансе между светом, духовностью и материальным миром. Мгм. Так. Делать она может посчитать. Ну, да, посчитай. Хорошо, пусть Наталья посчитает, сделает этот процесс, выполнит его, перепишет ее реальность в соответствии с новым ее реальностью, основанной на жизни, и мы войдем в тот момент, когда этот процесс она завершит. Один, два, три.
Сейчас я вижу, как она написала письмо, и вот этот какой-то портал с этим письмом как бы закрывается. Сейчас я спрошу, кому она написала письмо. Мгм. Она сказала, что она написала письмо Люциферу о том, что она ему ничего не должна. А я ее Мгм. спрошу, почему она отчитывается перед Люцифером? Зачем ей это нужно? А она говорит, потому что я избранница. М. Что значит избранница? Кого избранница? Ну, его, этого Люцифера. Я спрашиваю, а кто, это же он ее выбрал, почему она ему подчиняется? И я вижу, что в секторе интерферентов то тоже появляется такое, как пространство какое-то эгрегориальное, и она там стоит, Что она делает? просто стоит. Сейчас я спрошу, что она там Мгм. делает. Мгм. Она говорит, что она закрывает собой смерть Люцифера. Зачем ей это нужно? Сейчас я спрошу. То М. есть это ее двойник. Мгм. Это не одна, не она, а это ее двойник, считывается как электронный, который в таких коробочках содержит ее решение. И это часть ее Считывается, души? да, пойти вслед. Мгм. Когда это она решила защищать смерть этого Люцифера, когда она приняла это решение, сознательно или подсознательно, что произошло? Я вижу опять этот, как это копытце вот так перед ней, вот так дын-дын-дын-дын, но считывается как перепрошивка. Так, кто там перепрошивальщик? М. Приказываю проявиться, кто там в секторе Ну вот интерференты. сейчас, там никого М. нет М. уже Уже. давным-давно. Так. Только, получается так, остались эти энергии и, то, что она сама удерживает, привязки, к этим событиям. Мгм. Вот, и как бы считывается как предназначение быть, а, убитой. То Мгм. есть, я передаю Наталье, нужна ли ей такая перепрошивка, что она расторгла все контракты, и она может сейчас, буквально это все отказаться, жить прошлым, выйти в настоящую реальность, где ее решение здесь и сейчас — это свет, гармония, любовь, достаток для нее и ее семьи. Мгм. Так, хочет ли она, делает она ли это? Отказаться от этих удерживающих сценарий, энергии. Я ей Это... передаю, ну вот Мгм. все так М. затемнело, передаю, что это ее пространство, и она может в этом пространстве ее делать М. все, что только хочет. И она так присматривается и видит вот этот имплант. Он похож, знаешь, на эту, ам, На кого? механизм в швейной машинке. Мгм. Я ей На передаю, как что эта швейная машинка и этот механизм ей не принадлежат, что она просто их может, выбросить, этот имплант, который перепрошивал ее реальность, отказаться. шпулька. Ну Это да, да, шпулька. шпулька. Да, вспомнил. Так.
Она может отказаться от механизмов, играть по правилам этих программ, выбрать ее путь, отказаться, связываться этими всеми механизмами, взаимосвязывать ее выбор с этими эгрегорами. То есть, смотри, там М, осталось Наталье на уровне сознания просто отсоединиться, да, потому что мгм. ничего там нету такого. Так. Разрешить себе быть, я слышу, творческим началом. Мгм. Наталья, может быть, заглянуть в будущее, увидеть, как это формировать жизнь только на основе энергии жизни, любви, гармонии, света, осознать, насколько это для нее важно. Ладно. Хорошо, возвращайся к Наталье. Мгм. Посмотри сейчас, как она выглядит. Сейчас энергосфера у нее большая, и у нее за спиной такие же крылья, как были черные, но теперь такие прозрачные. Что это за прозрачная энергия? Он учитывается как привязки к реальности. Мгм. Так, видит ли Наталья эти привязки, куда они тянутся? Это как программы, которые заставляют буквально, это автоматические программы, которые заставляют а, Мгм. буквально Наезженная топтаться, колея. Мгм. да, топтаться на месте. Я Так. передаю ей, что она может эти ограничения и эти ограничители снять в этот момент и позволить себе быть творцом своей реальности. И она смотрит, как эти ее крылья расправляются, ну, как у лебедя огромные крылья, а эти пластиковые как будто бы ее держит, считывается недоверие к себе. Мгм. Я передаю ей, что она может ощутить свой внутренний свет, вибрации гармонии, здоровья, войти в тот момент, где она полностью на 100% сама является сама собой, раскрыть свой внутренний свет. Мгм. Так. Ну, вот, Осознает ли она это? ну, осознает Жизнь это у нее без, спросить без надо, этих. Да, потому что хорошо. осознание на уровне сознания. Душа-то все осознает, но Мгм. я вижу, что свет у нее разлился, она улыбается. То есть вот мой вердикт, что я вижу. Я вижу, что в ее пространстве все прекрасно, все хорошо, интерферентов нет, ничего такого нет. Просто нужно позволить себе быть тем, кем она есть. Позволить свету светить. Мгм. Попрактиковать гармонично счастливую жизнь. Да. Мгм. В реальность, на реальности это все обустроить. Так, ладно. Хорошо, с аспектами. Нужно ли еще просматривать аспекты? Я думаю, так, по А времени. какие там аспекты? Так, мать этого Робина Каридат какая-то с этой негритянкой. А, Здесь, так, сейчас скажу. Фотографии.
Это все Так. привязки, Мгм. привязки, и это как отговорки считываются, отговорки для того, чтобы не быть настоящей. Ясно. Наталья еще хотела вот это отменить кольцо, которое она купила этому Володе, Вове, как его, Владимиру этому. Мгм. Пусть она отменит, если она желает покупать ему кольцо. Я рационально отказывается. Так, Но я вижу, она стоит у вернуть, стойки, вернуть как будто бы Робину в это кольцо. магазине, Мгм. Да. и она отдает эту коробочку, разворачивается и уходит. Мгм. Да, хорошо. Мгм. Так, есть какие-то еще завязки, подключки к этой мать Верка, мать Владимира? Есть ли какие-то между ними м, подключки от нее? Верка. Считывается Мгм. как динамика. То есть просто но я не вижу подключек. Мгм. Энергосфера прозрачная, сияющая. То есть вот я Мгм. вижу, то есть только вот разрешить себе Мгм. быть целостной и перестать, ну, как бы пугать саму себя этими воздействиями. Все. Так, хорошо. Так. Этих всех М. имплантов, которые были, нету. Мгм. Вот, руки чистые, я все проверяю. Мгм. Хорошо, еще один вопрос. Наталья все не унимается. Есть ли какая-то взаимосвязь с цифрами 1111, когда они появляются перед ее внимание обращает на эти моменты, когда 1111? Да, я Что это слышу, значит? Мгм. обратить внимание на себя, то есть я один у себя. Хорошо. Все, добро. Поднимаемся максимально вверх все вместе. Мгм. Виктория, отсоединяйся от остальных проработанных ситуаций. Да, все это я чищу, отправляю Мгм. негатив туда, откуда он пришел, закрываю все порталы, чищу все пространство, Мгм. передаем информацию в Вот. общее поле человечества, Да. чтобы каждая живая душа вспомнила, кем она является, творцом сияющей реальности. Мгм. Супер. Ну, буквально, как вижу Наталья, как генератор внутри, который генерирует реальность. Мгм. Хорошо. Спросила Наталья, все ли мы сделали для нее на этом сеансе. Да? Благодарим ее за ее труд. Прощаемся с ней. Мгм. Виктория, отсоединяйся от всех и всего. Поднимайся максимально вверх. Мгм. Проверь твое личное пространство, все ли в порядке. Да, все чисто. Хорошо. Наполнись энергией любви, гармонии, света, Мгм. жизни. Я посчитаю от 1 до 3. Ты выйдешь в физическую